Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня мы приготовим с вами с нашей баклажанов очень-очень вкусные котлетки. Они готовятся быстро и очень рекомендую, кто любит баклажаны, приготовить такие котлеты. Для этого я предварительно очистила кожуру, нарезала вот кубиками и поставила в микроволновку на 5 минут. Это для того, чтобы наши сами баклажаны стали мягкие. Ну а сейчас мы их измельчим на блендере. Ставим наш блендер и измельчим до пастообразной массы. Вот мы измельчили до такой пастообразной массы. Приложим в мисочку. Продолжаем. Добавляем лук. Здесь 2 луковицы я измельчила на блендере. Также добавим здесь 100 грамм желтого сыра. Также нам понадобится зелень. Зелень укропа. Кто любит петрушку, может добавить петрушку. Также я добавляю здесь специи: чеснок, паприка, мели-сунели. Соли не добавляю, так как у меня сыр очень соленый. И также 2 столовые ложки муки добавляем. И вот это все перемешиваем сначала лопаточкой, а затем руками выносим. Мы вымешали наш фарш. Сейчас будем формировать котлетки и жарить. Я поставила нашу сковороду на плиту, раскалилась и жарим. Смачиваем ложку, также руку водой немножко и набираем ложкой. Будем формировать я в муке. Кто любит в сухарах, пожалуйста, можно сухарей, кунжут по желанию. У меня сегодня будет мука. Формируем котлетки и ложим на нашу сковороду. И дальше формируем. И небольшого размера жарим на средней такой температуре, чтобы наша котлетка хорошо прожарилась. Мы поджарили с одной стороны, теперь перевернем на другую сторону. Жарим на медленном. Видите, они такие формы не теряют, держат. Это очень полезные и легкие для желудка котлетки. Кто любит на пару, те же самые котлеты можете приготовить на пару. И ждем несколько минут, вот, мои дорогие, мы приготовили наши котлетки с баклажаном. Это очень вкусно. Сейчас я вам разломаю и посмотрите, как тянется сыр. Вот смотрите. Вот видите, какой. Это очень вкусно. Так. Я думаю, любая хозяйка приготовит, и семья скажет вам большое спасибо. Ну, а сейчас я хочу пожелать всем приятного